З 1 січня 2016 року набрав чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Згідно цієї постанови, у 2016 році буде обмежений розмір максимальної пенсії та зросте розмір пенсії, яка підлягає оподаткуванню. Так максимальний розмір пенсії складатиме 10 тисяч 740 гривень. Раніше він обмежувався 10-ма прожитковими мінімумами. Оподаткуванню підлягатимуть пенсії вищі 4 тисяч 134 гривень. То есть с 1 января 2016 года пенсии, хоть работающим пенсионерам, хоть не работающим пенсионерам, будут облагаться налогом с дохода физических лиц и военным сбором, если их размер превышает размер трех минимальных заработных плат. С 1 января размер минимальной заработной платы на 1378 гривен, то есть объектом налогообложения, налогом с дохода физических лиц и военным сбором будет сумма, которая превышает 4134 гривны. То есть, если у человека размер пенсии 5000 гривен, то 5000 гривен минус 4134 гривны, и вот эта разница облагается налогом с дохода физических лиц 15% и военным сбором 1,5%. Що стосується спецпенсії, то їх виплата здійснюватиметься за умовами, що діяли до набрання чинності нового закону. Зокрема, у 2016 році не буде виплачуватися пенсія працюючим пенсіонерам на посадах держслужбовців високих рангів, суддям, прокурорам, депутатам та іншим високопосадовцям. Ліце роботи на должностях в садвіці із законом государства служби, а службі. в органах местного самоуправления, о прокуратуре, о судоустройстве и статусе судей, о народных, о народных депутатах, пенсии получать не будут в период работы на этих должностях. Эти ограничения не распространяются на следующие категории. Это инвалиды первой и второй группы, инвалиды войны третьей группы и участники боевых действий. А в период работы на других должностях пенсионеры работающие, размер пенсии которых превышает 150 процентов прожиточного минимума, установленного для лиц, которые потеряли трудоспособность, то есть на сегодня это 1611 гривен, пенсия будет выплачиваться в размере 85 процентов, но не менее 150 процентов прожиточного минимума, установлено для лиц, которые потеряли трудоспособность. То есть, если у человека пенсия, например, была 2000 гривен, удержания идут 15%, то есть размер удержания 300 гривен. Человек будет на руке получать 1700 гривен. Если размер пенсии у человека, например, был 1700 гривен, то если применить вот эту ставку 15%, то размер пенсии станет меньше, чем 1611 гривен. То есть в данном случае человек будет получать 1611 гривен, чтобы размер получаемой пенсии был не меньше, чем 150% прожиточного минимума. А якщо у чоловіка розмір пенсії був 1600 гривень, то і он роботаючий, то ніяких удержань у нього проводиться не буде. Також буде встановлено мінімальний вік для виходу на пенсію тих професій, де раніше існував лише мінімальний трудовий стаж. За планом уряду, мінімальний вік для виходу на спецпенсію для працівників авіації складатиме 50 років для представників бюджетної сфери, медикам, вчителям, артистам 55 років.